Приветствую всех на канале. Пришла к нам осень и пришло время собирать перцы. Здесь у меня имеется более 15 сортов острых и сверхострых перцев. Начнем слева направо, где у нас будут самые острые перцы, и заканчивая наименее острыми. Первый сорт у нас идет Каролина Риппер. У меня имеется Каролина желтая, коричневая, а также красная. Красная Каролина у меня имеется двух видов. На одном кусте растут вот такие перцы. И на втором кусте растут вот такие перчики. Красная Каролина — это у нас более классический вкус. Дальше идет шоколадная Каролина. Это вкус с таким дымком копченостей. И желтая Каролина — это у нас цитрусовый запах. Мне нравится больше всего желтая. Очень интересный вкус у перца. Острота данных перцев составляет приблизительно 2 миллиона по шкале Сковеля. И применение перцев уже за вами. Можно их сушить, использовать как приправу. Можно есть в сыром виде. Но тут уже для чили-хедов надо быть подготовленным. А также можно использовать для приготовления маринадов и разного рода соусов. Я также в этом году использовал данный перчик при мариновке огурцов. Как можно видеть, в данной банке у нас желтый перец. И я закатал банок 15 вот таких огурчиков с Каролиной. Острота в данной банке составляет приблизительно 8-10 тысяч по шкале Сковеля. То есть это у нас как примерно халапеньо. Пикантность присутствует у огурцов. Вы можете использовать на свое усмотрение. Далее у нас идет перчик, который я в этом году не смог определить сорт. Острота у него выше, чем у хабанера, но не как у Каролины. Я перед съемкой попробовал, но это полыхающий перец также. Это больше миллиона, 100%. Очень острый. Тоже, я думаю, можно использовать для соусов. Хорошо подойдет. Следующий сорт перца у нас идет Habanero Orange. Habanero — это у нас классика у перцеводов. Я думаю, этот перец отлично выращивать для тех, кто никогда не выращивал перец. Урожайность данных кустов поражает. Там по 100 плодов на кустике. Вот у меня собрал. Здесь штук 40. И висит еще штук 50 на кусте точно. Острота данного перца приблизительно 300-400 тысяч. И данный перец у нас у мексиканцев является достоянием ихнего народа. На уровне с текилой. Вот такой красивый и классный перец. Рекомендую. Дальше у нас идет перец хабанеро красный. И вот такой хабанеро шоколадный. В этом году у нас Каролина расщепилась на два сорта. И получился красный и шоколадный цвет. Только единственное за исключением, что у хабанеро вот такой между шоколадным и красным получился у меня цвет. Острота данных перцев приблизительно 400-500 тысяч. Тоже острота очень высокая. Дальше у нас идет перец Habanero Red Savino. Это вот такой перчик. Размер у него будет чуть поменьше, чем у красного хабанера. И острота чуть повыше, в районе 550 тысяч по шкале Сковеля. Также дальше есть перец Буджелокия. Но данный перец под вопросом. Похож на Буджелокию. Острота тоже высокая. Но слегка у него неправильная форма. Вот такие имеются перчики. Этот у нас даже уже перезрел немножко. Можно с него собрать семена. Также есть вот такой перец. Дальше идет перец Scotch Bonnet Saraga. Очень интересный перец. Сладкий. С такой цитрусовой ноткой. Похож как будто на апельсин, на мандарин. Очень вкусный перец. Острота данного перца приблизительно 300 тысяч по шкале Сковеля. То есть он тоже считается сверхострым. Далее идет перец Serpent Nair. Это вот такие красные перчики. На кустике было порядка 70 плодов. Перец рос в горшке 2,5 литра. То есть плодовитый перчик. Дальше идет перец Fidalgo Roxa. На кустике было больше 70 штук. Перец также рос в горшке 2,5 литра. Вот такой красивый перчик.
Острота данного перца составляет приблизительно 50 тысяч по шкале Сковеля. Тоже такой остренький перчик. У этого перца тоже 50 тысяч. Дальше идет перец халапеньо оранж. Это у нас спайси. Когда у нас перец технической спелости, он такой слегка желтый. Потом он оранжевеет. И в конце становится таким красненьким. Острота в районе 20 тысяч по шкале Сковеля. Это у нас из халапеньо считается острым. Дальше идет перец Peter Pepper. Это у нас перец фаллической формы. Не все перцы имеют фаллическую форму. Некоторые из них. Также в огороде рос вот такой перчик. То есть он приблизительно должен выглядеть следующим образом. Острота данного перца у нас составляет где-то в районе 20-30 тысяч. Тоже считается таким остреньким перчиком. Дальше идет перец халапеньо фиолетовый. Вот такой красивый перец технической спелости. Когда он начинает созревать, набирает постепенно красный цвет и в конце становится красным. Это у нас халапеньо, который не сильно острый. То есть фиолетовый халапеньо отличается тем, что он у нас не сильно острый. То есть его можно даже добавлять в салаты. И заканчивая обзор, также есть кайенский перец. Это кайенский Джо удлиненный. Здесь у нас стручок приблизительно сантиметров 20. Как видим, он у нас хорошо сушится, данный перчик. Вкус этого перца классический. Очень классный перец. В следующем году посажу побольше. И также есть перец халапеньо шоколадный и красный халапеньо. В этом году коричневый халапеньо очень понравился. Это плод среднего размера. Также на кустике есть плоды и побольше. Плодовитые кусты, очень много плодов и хорошего размера. То есть для маринования я бы в следующем году посадил бы больше коричневого халапеньо. А также красный халапеньо. Это халапеньо с круглой попкой. Вот такой у них размерчик. Не сильно большие перцы, но острота и вкус замечательный. Вот такие перцы в этом году вырастил у себя на участке, а также в горшках. Всем, кому интересны перцы, я оставлю ссылку в описании на OLX. Можете перейти и ознакомиться. Пишите в личку. Для тех, кто будет приходить с канала, будет действовать 20% скидка. Только пишите, что вы пришли с канала. Я сделаю вам скидочку. Вот такие получились перцы в этом году. Это я собрал приблизительно половину. То есть еще половина, а то и больше висит на самих кустах. Часть данных перцев я также буду сушить. На этом, друзья, у меня все. Всем, кому было интересно, ставьте лайки. Пишите ваши комментарии. До свидания и всего доброго.